Всем привет, с вами Илюха, я снимаю видеоролик, нахожусь на территории заброшенной войсковой частины в месте Фастю и захожу в здание на от ангаров, это был вход в подвал, крыша. назад никого не мог. Трошки жутко Все пережитки Там вода! Подвали затопило. Ладно, йдемо звідси. Прогуляємо всі інші частини. Подвали наче позатаплювався. А звідки там вода? Мене так цікавиться співача. 42-ти на 7. Добре. Це анардость його техніка. Техники, на жаль, нет. Я проверил. Там, скорее всего, ось это. Еще одни ангары. Люки им Я не знаю, как это что-то называется. Э, Двери этих ангарев уже вывезли. Або мородеры або сами же и визьковые. Там виднеется, если вам видно, Да, там виднеется військова частина.

мои новые еще в завтра. Господи, мне треба... Мне не треба тренуру... Тренеру... Вымову тренеру... Блять, сука. Я не могу говорить. Что ж я за... За тупок такой. Даже размовлять не умею. Тут уже выдеются жилые здания. Можем пить и зараз. В этот главное здание. Хотя я еще знаю. Ну, скорее всего, это главное здание. Потому что тут... Э... Ой, блин, как это пояснить? По ветре заиграл. Ну, нормально. Если что... Сюда они точно быть орешником не будут. Да, вот сейчас представляю эту ситуацию. Снимаю такой. Это орешник такой. Хочу пури все равно сюда влетает. Все головное здание. Стекла с коммуниздили. Или побили. Я чего не понимаю. а по всей частине разбросаны кассеты от вид видео, -проигрыва... видео блин, блять. А я сейчас зайти сюда? Господи, по -моему. Господи, я чуть не здохюся. От туди, куди забіжали собаки там знаходиться прям кладбище касет Прям як будто їх спеціально сюди вивозили Господи, ні, я туди не хочу заходити. Господи, мені погано. Я чуть. не обосрався, господи. Займаюся це я. На супер новий так, крутий телефон. Дуги. Просто дуги. Ай, замішательний мальчик телефон. Господи. Ай, сколько часу? 12.42. Якось час дуже повільно йде. Опа. А цього не було цих. тише. А, это летучая мышь, кстати, полетела. Не знаю, чем было видно. Вот це интересно, вот это очень прикольно. А шан? Так я их в прошлый раз не было. Прикольно. Елочка растет вечно зеленая. Это скорее всего были казармы. Ну, дом, дом, где живут вискови. Казарма, блин. Ой, господи. у меня до сих пор какая-то Какой-то ров копали. Ну, это, скорее всего, не окоп, а... Ну, наверное, просто... Ров копали. Ч, это что металлическое? Не, не понимаете. Казан на мину наступлю, оставленную для потомков. Ошибись, бомба не будут. Ничего не было. О, вообще ангары, куча их. Вот ангар. Куча ангаров, блин. Как я знаю, здесь находилась артиллер... артиллерийская, по-моему, артиллерийская э, дивизия Украины. Ее расформировали, по-моему, в 96 -м. а не, все, брошу-брошу, в 2004-м. Ее было расформировано, а, блин, я не помню. По-моему, в 2004. Фе куча ага. Отсюда выднеется Даста примечательность Фастова. Труба. Не называется. Воноп... Вон... Водонапорная вышка, там, вот, тут вообще разломы, разгромы. Дарву. А куда кирпичи делись? И что я куда въехал, кирпичи вывозил. Лес заготовка. Сколько ж тут зданий, думаю, она маленькая. Да нет, вы черт, слушай. Я тут еще никогда не ходил. О, ну это... Это точно главное здание. Ой, блин. Да, вот это точно главное здание. Оно очень красиво, значит, главное. Там видно трансформаторная, наверное, кибитка. О! Так тебя труба не достанет, не та, что военнопорная стоит в парку. Это, наверное, котельня была, еще здание. Ну, это не может быть Тут главное на собак не нарваться, диких. Почему здесь кожаное дерево, будто вы распилины, ну, не распилины, будто распили тазик. господи! Сколько уже 7 минут, 8 минут. Так, 40... 12,42. Господи, я... Я так быстро хожу, чушь. Снимаю я 8 минут. А на часах только 12.42. Заходите. Стремненько. Ну, двои такие. Иншим разом зайду. Мне что-то не хочется. Я такие не смелывать. Ладно, покинь-то ты Не обязательно расследуете. Ну, не слежу за зданием. Хотя до на меня, наверное, уже пролезли миллиарды людей. Ну, я... Как я понял, тут не надо Потому что в подвалах может быть вода. Мне не дуже подобается провалиться и прям в водичку. Крыша обвалилась. Как же бесит это по вещи включать, я еще фасти в что? Это село. Да, село С 50 тысяч жителей, по-моему, уже меньше. Но село. Шо -шо. Вот это... снег. нифига себе я нашел снег все миссия выполнена тут наверное была канализация чи что то подвигно чтобы все говно сюда выкачивать блин поительно заражает заважает от звука я ничего не бачу. Хочу а, пить звезды. Чтобы не нарваться на никого то Ну, или бездомного. Вот. какого никто Кто не смотрит за меня? О, на столбе есть, висит какая-то штука, похожая на... А, ну, это прожектор, скорее всего что на меня прожектор на столбе. Лампочку стырили. Еще один трансформатор. Да, стырили. У похода я вышел уже к главной дороге. Такой чистый асфальт, ты его чистый Там еще большой вот там, если их не видно. Давай подходим, подходим сейчас. Подходим 12.42. В если 12.42? Я 11 минут снимаю ролик, а всего 12.42. У меня что-то чувствую. Тут есть два... О, еще здание. Вот самые целые здания, это те... Мы зайдем в кибитку. Хотя, это... как я думаю, кто... Вот Ай, блин. А в этой будке 100% сто процентов может сидеть жить бездомный. Ведь там меньше всего окон. Я, по-моему, видел в одной из таких же будок. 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 Ну, да, из таких же. По-моему, даже окна были. Да. А, нет, окон нет. В этой конкретно окон нет. Вот все, что завышилось. Ведь могущество украинского. Пастівська шапка. Може, худи їздила, слушай. Можна сюди піти. Ууу, сюди підем те чого. Тут я ще не то забур. Що вам ще раз сказав? Дорогі подпишеч е, Ну що я вам говорю? Ставте вподобайку. Це саме головне, що треба взагалі просити. Це треба просити зразу же. После того, як почалось відео, завалено окна. Главное, тут не застрит какого-то челика, который мне вверх может меня догнать. Это уже повильна скотина. Меня может догнать Тут э, инвалид. Хочу полазить по вторым этажам. Судя по архитектуре, это або сталинский период, або период, период э, Российской империи. Но, скорее всего, хотя бы из колбасы побудована сейчас Сталина. Ну, я так думаю. Ну, потому что... Я не знаю, кто такой это. Сейчас в были популярны... Э, плоские здания. Ну, как то без вот этих как эта штука называется? Блин, такой кадр удачный. Прям так кадр. я не, не знаю, как это называется, блин. Ну, знаете, я к хрущевке выглядал. А как же и виськовой базы выглядал. Сейчас с подчас... хрущева. Хотя, по-моему, сейчас с хрущевой и виськовой базы не буду валиться. Ай, блин. покажу. Пенек, боже паранойя развиться тут может. У каждого здания своя история. И тут завалено. 11, Слушай, а время вообще не идет, по-моему. Как было 12.42. Добрый. На тему видео я заканчиваю. Ставьте лайк, подписывайтесь на канал, давай еще подписывайтесь. Окей, всем пока-пока.